Чтобы найти счастье, надо перестать его искать. И так оно само придет, хотя бы из любопытства. Вчера думала, что все хорошо, а сегодня бац, еще лучше. Главное в жизни – найти такого же сумасшедшего человека, как и ты, чтобы даже тараканы дружили с семьями. Все люди приносят счастье. Одни – своим присутствием, другие – отсутствием. Глупости получаются случайно, а потом становятся лучшими моментами в жизни. В любой непонятной ситуации говорите: «Все идет по плану». Мало ли, какой у вас дурацкий план. Самый красивый наряд женщины – это счастье. Носите его, не снимая. Самая лучшая в мире фраза – «Иди, обниму». Немного здравого смысла, немного терпимости, немного чувства юмора, и можно очень уютно устроиться на этой планете. Счастье – это когда предыдущий трындец уже закончился, а следующий еще не начался. Обиженные пытаются обидеть, счастливые – осчастливить. Счастье – это когда дети сыты, обуты, одеты, здоровы, их нет дома. Счастья в жизни столько, сколько ты сможешь его заметить.